Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Дорогие мои зрители, гости, подписчики, с вами, как всегда, ваша Ольга. Всех вас хочу поблагодарить за ваши лайки, хорошие добрые комментарии, за вашу поддержку, за ваши просмотры. Земной вам поклон. Давайте сегодня сделаем отсыпочку на такую тему. Куда пропал мужчина? Где он? С кем он? Почему он пропал? Вернется ли он? Все про него. Настраивайтесь, загадайте, пожалуйста, на мужчину и давайте посмотрим. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. О, как-то вы разошлись очень некрасиво, либо мужчина очень не по-джентльменски, да, как там говорят, по-английски ушел из вашей жизни, не прощаясь. Чаша опустошенная, и вы опустошенная. Очень много он вам наобещал, либо вы в него очень поверили. Вы надежду на него возлагали. Прям казалось, что это да, это он, тот, кого я ждала столько времени. То есть именно с этим человеком я буду счастлива. Вы в него поверили. А он вас убедил, да, что он именно тот, кто вам нужен. Очень красиво он ухаживал. У него какая-то магия, да, магнетизм какой-то в нем присутствует. Глаза, очень необычные глаза. В таких глазах можно утонуть. И вы утонули в его глазах. Вы и сами не поняли, как вы в него влюбились. Смотрите, попервой, даже, возможно, вам и не понравился. Вот первая встреча, первое знакомство. Ну, мужчина как мужчина. А потом, знаете, как глаза встретились, и все. И вас понесло по этой речке любви в неизвестном для вас направлении. Я вот вижу, что чувство есть, и чувство непростое, оно настоящее. Кто-то прям любит, влюбился по-настоящему, у кого-то прям влюбленность такая очень яркая. И что греха таить, болезненная, девочки, болезненная. Вы очень остро переживаете этот момент. Подсознательно вы его ждете. Вы вот каждый раз на телефон свой смотрите, либо вот в интернет заходите, там на его страничку, возможно, заходите, либо на свою заходите в надежде, что вдруг он мне написал, да, вдруг он появился. Ждете вы его, ждете, и вам тоскливо и больно. Но кому-то из девчонок он постоянно снится. Вам даже иногда кажется, что вы чувствуете его запах, либо объятия на себе его чувствуете, знаете, в таком полудреме, как забылась, да, забылась о чем-то, задумалась, и вот прям кажется, что он подошел, прикоснулся, либо поцеловал. Очень сильные такие ощущения он вас вызывает, у вас с ним очень какой-то идеальный тактильный контакт был на самом деле. Так, я даже не знаю, как мне продолжать это гадание, я сомневаюсь, оставлять ли мне это видео, либо его удалить. Я еще подумаю, еще на оракулах, скорее всего, досмотрю. Но решение я приму позже. Я не хочу никому делать больно. Но то, что я вижу, это достаточно болезненная информация. Если вы девушка чувствительная, если у вас нестабильная психика, пожалуйста, от греха подальше, если это видео выйдет, пожалуйста, не смотрите. Не смотрите, оно вам не надо. Не надо расстраиваться, не надо. Я не хочу стать причиной вашей боли, вот так я скажу. Но если вы человек сильный, женщина сильная, тогда вы должны знать правду. И правда это, кстати, очень сокрушительная. Ваш мужчина в данный период времени находится с другой женщиной. Женщина, которая
Его охомутала, окрутила, обманула. Знаете, как будто бы она его использует. Вот идет такая информация, что в своих целях, в своих интересах она его использует. А он, как говорится, и рад. И рад тому, что его обманули, тому, что его используют. Нет, понятно, что он об этом как бы не догадывается, да, но тем не менее он полностью передал себя в ее цепкие эти лапы. Не могу сказать руки, а мне почему-то прям лапа идет. Перебили вам отношения с этим мужчиной. Вы были хорошей парой, вы бы могли стать семьей. Но у вас появилась соперница, зубы у нее острые, лапы у нее цепкие. И, к сожалению, вы очень наивная и доверчивая. Простите, это не критика, это то, что я вижу на песке. Мне больно это говорить вам. Я знаю, что вы чувствуете боль, когда слышите. Но вот такая картинка вышла. Простите, мои дорогие, простите, пожалуйста. Эта соперница, она очень-очень нечестная женщина. У кого-то отыграется, что она привораживала, чем-то его припаивала, скармливала ему что-то. И даже, возможно, делала приворот на кровь, на свою кровь. Ну, кто понял, о чем, я просто не хочу вдаваться в подробности. Это очень мерзко и противно, и это очень большой грех. А по мирским рамкам это просто преступление. Но она к этому прибегала. А у кого-то отыграется женщина, знаете, такая прожженная женщина, очень опытная. Я бы назвала ее даже, ну, такой гулящей, либо как там называется прилично, путана, да. Вот, она имеет за плечами какой-то колоссальный опыт общения с мужчинами. И она знает, каким образом можно мужчину захомутать, подцепить, да, и свести, как говорится, с ума. Это полбеды. Вторые полбеды — это то, что мужчина ваш, он очень тщеславный, он очень горделивый, и он как ребенок. Знаете, такой капризный, противный ребенок. Вот, эгоист стопроцентный. Вот она это поняла, она нащупала эту его слабину и начала на нее давить. То есть она ему там все разрешала, поощряла, нахваливала, полностью втерлась к нему в доверие. А у кого-то еще, кстати, отыграется, что здесь какое-то обещание она ему дала. Обещание может быть связано с какой-то материальной сферой, там, помочь, что-то ему дать, отдать, одолжить, не знаю, там, в карьере что-то его там продвинуть в бизнесе. И все, и мужчину понесло, крышу сорвало, и он потерял просто свой человеческий облик. Вот они там сейчас непотребное творят, понимаете, куролесят направо и налево. Пока у него есть средства на счету, либо в кармане, эта женщина с ним рядом. Как только она его обдерет как липку, она его выставит за дверь. Это 100% будет. Даже и не сомневайтесь, вы еще об этом узнаете и обязательно об этом услышите. Здесь абьюз в чистом виде. В чистом виде абьюз. Для него это такой очень жесткий, я бы даже сказала, жестокий урок от высших сил. Знаете, как не будь идиотом, да? Не все то золото, что блестит. Живи по уму, живи по сердцу. Тут и блуд такой страшный показали. Не хочу про это говорить. Понимаете, вы скромная, вы порядочная, вы целомудренная, а она, прости Господи, да, там клеймо негде ставить. И Крым, и Рым, и медные трубы. И что она только в жизни не делала. И что с ней только в жизни не делали. Понимаете, вот такое, как обычно, подстилка, говорят про таких женщин. С низкой социальной ответственностью. Либо как с минусовой, я бы даже сказала, видя вот ее образ и чувствуя ее энергетику. Но видите, как, да, в жизни бывает, что добродетель
не в ходу, да, не в цене, а вот такая развязанность, распутность, вот, да, берет верх, к сожалению. Ну и мужчина такой, понимаете, глупенький, глупенький. Может быть, он по годам и взрослый, да, вот по паспорту, взрослый дядька, либо там уже мужчина, дедушка даже может быть. Но в голове, в сердце, ну, пацан. Пацан, подросток в пубертате. Вот так идет. Очень больно за вас, очень обидно, что такая женщина, достойнейшая, красавица, умница, хрустальной души человек и столкнулась вот с таким... Ах, нет приличного слова, чтобы озвучить. Ладно, промолчу. Смотрите, он пропал из-за нее. Он пропал из-за нее. Но он еще вернется. Вот это я вам точно могу сказать. И здесь вам главное не совершить вторую ошибку. Вы должны взвесить все за и против. Да, чувства есть. Да, вы готовы простить ему все на свете. Сейчас, конечно, вы скажете, не прощу. Но когда он посмотрит на вас вот этими своими глубокими глазами, как озера, да, которые поглощают, вы будете готовы простить все на свете. Трижды подумайте. Трижды подумайте, прежде чем принять решение. Девочки, я хочу, чтобы вы знали, что у вас на горизонте идет прекрасный мужчина, прекрасный кавалер. Это с правой стороны. Это произойдет в течение вот месяца-двух. Да, у кого-то раньше, у кого-то позже. Я точнее не скажу, все-таки общая отсыпка. Новый мужчина не войдет, но ворвется в вашу жизнь. Вот прям как ураган ворвется, и у вас, ну, знаете, как излечение пойдет, да, отвлечение будет. Вы переключите свое внимание с вот этих страданий, с этого раздрая на новые впечатления, новые эмоции, новый контакт. Подождите, потерпите, все еще будет. Такая женщина, как вы, богиня, вы не останетесь одна, не останетесь. И у каждой богини должен быть тот, кто ей поклоняется. И у вас такой человек будет. Поверьте, я это вижу. У меня здесь вообще образ семьи вышел. Семья, понимаете? Семья. У вас 100% будет семья. И мужчина вам идет, он похож на большую собаку. Вот образ собаки — это верный, преданный друг. Вот с таким мужчиной вы создадите семью. Я не могу вам на общей отсыпке сейчас сказать, будет ли это следующий, вот которого я здесь вижу, либо это еще какой-то будет мужчина попозже. Я не могу, к сожалению, сказать. Но я точно вам говорю, что вы обязательно встретите своего мужчину, того самого, кто окружит вас и лаской, и любовью, и заботой, и верностью, и преданностью. Смотрите, будет вас возить у себя на плечах. Эта собака возит вас у себя на спине, да, на плечах возит. Это ваше будущее. Поэтому примите меры. Поговорите с подругой, может быть, с мамой поговорите. Если есть возможность, обратитесь к психологу, да? Проведите консультацию. Пусть вас научат, как вам справляться с этой болью, как вам абстрагироваться от этого момента и как вам еще раз не вступить вот в эту лужу, да, с этим мужчиной. Он может просить у вас прощения, но поверьте, человек, который не сразу меняется, и навряд ли он, в принципе, до конца поменяется. Знаете, такой вот пальчиком помани, и все. И убежал. Да, глаза загорелись, все, побежал. А подумаю потом, стоит ли мне бежать или нет. Такого вы себе выбрали, к сожалению, выбрали. Мне очень жаль, что получилось такое гадание. Жаль, что я причинила вам боль. Мне больно вместе с вами. Но я оставлю это видео, чтобы вы для себя понимали, у вас будет достойный мужчина. Вы не останетесь одна. Вы будете счастливая. Это в вашей судьбе прописано. Это вот показал мне песок. Это точно.
Вот, так что все. Вытирайте слезы, подумайте на досуге о том, что рассказала вам я, о том, что на самом деле произошло между вами. Примите решение. Топтаться в одном и том же болезненном болоте, либо идти дальше и жить. Так, еще совет для вас хочу взять. Да, совет, именно совет. Именно совет и ваше будущее. Совет от оракулов и ваше будущее. Что я вам сказала про собаку? Ну, вот оно, ваше будущее. Вот он, прекрасный белый пес. Верный, преданный, заботливый, ласковый. Защита, надежда, опора, спутник жизни. Вот кто к вам идет. Так что все будет. Смотрите, да, мало того, что это карта собаки, здесь еще и десятка червовая. Но это счастливая семья. Девчонки, что еще надо? Счастливая семья. Я не хочу брать для вас советов, ничего не хочу добавлять. Запомните эту карту, запомните этот аркан. Сохраните его себе на телефон, либо на гаджет. Поверьте, это ваше будущее. Вам быть счастливой. Мои милые, на этом все. Спасибо за внимание. Всем пока-пока.